В старом доме под досками пола в гостиной что-то стучало. Не случайно четкий, мертвый ритм тук, тука-тук, пауза, тук, как морзянка, или как ритм ударов молотком по гвоздю в гроб. Строители, вскрывшие пол, нашли лишь черную, смолистую землю и запах медной монеты. Стук продолжился под кухней, потом под кроватью. Он следовал за мной. Однажды ночью стук стал громче, настойчивее, раздраженным. Я крикнул: «Кто там?». Стук прекратился. Тишина длилась минуту. Потом из-под самого порога спальни раздался новый звук скребущий, будто что-то тупое и сильное пытается продавить доски снизу. И голос, глухой, гулкий, словно из пустого колодца под домом. Тихо. Он услышит. Он не любит шум. А я просто хочу выбраться. Доски у порога вздулись, как от страшного давления снизу. Из щели сочилась липкая, черная жижа, пахнущая ржавчиной и могильным тленом.